Ребята, я просто в шоке. Посмотрите, что нашел. Я просто в ахере. Золотой кулон. Друзья мои, это бинго. Это бинго. Ребята, у меня просто нет слов. Трясутся руки, трясется камера. О май год. Посмотрите, ребята, я просто... У меня одни эмоции. Подвеска, золотая подвеска. Камня здесь нету. Вот она выпала из этой луночки. О май год. Это мега удача, друзья мои. Вот это раскопки, вот это фортуна. Ай май год. Я в шоке. Да ты что. Камрад он стоит рядом и плачет. Потому что такие находки. Ребята, ну у меня вообще нет слов. Фух. Ну лайкайте, лайкайте. Все, пойдем сегодня напьемся.